Нашего Иисуса Христа. Прося у Господа за все наши грехи прощения. И в этом погребении мы в нашем каноне сокрушали свои сердца, прочувствуя страдания Господа, вольное страдание за нас с вами. Не устаю об этом говорить, ибо мы вроде бы в храме помним, вышли из храма и забываем все. А нужно помнить об этом всю свою жизнь для того, чтобы трезвить душу, дабы она меньше грешила. И как Матерь Божия умоляла его, что жить не могу, глядя на тебя бездыханного, и не знала, что делать. Но и в то же время в этом каноне мы с вами слышали слова, что своим погребением и воскресением Он из ада преисподнего воскресил отцев и праотец, и гробы отверзлись, и многие восстали, стали живы. И это совершилось только после его погребения. И как в каноне говорится, сошел преисподнюю и воскресил всех, кто не мог без Бога взойти оттуда. И только погребением воскресил мертвых, своим погребением, воскресением воскрешает и сегодня каждую нашу христианскую душу. Он для этого пришел, чтобы спасти человеческий род. Вчитываясь в этот погребальный канон,
прочувствует душа, как будто это сейчас происходит. Душа вздрагивает от того, о чем мы с вами слышали в этом погребении. Дай Бог, чтобы это трезвение, этот трепет душевный пребывал с нами всегда. А будет памятование о Боге, о тех страданиях, которые Он понес за каждого из нас и дал нам возможность жизни вечную, жить вечно. Конечно же, мы будем помнить и будем стремиться пребывать с Ним. Значит, меньше будем грешить, а будем с Богом. И чем ближе мы с Ним будем, тем меньше будем согрешать. Дай Бог нам преуспеть в этом. Это и есть залог вечности, залог ко спасению. Если мы будем желать быть с Богом, Он пришел к нам. Примем мы Его или не примем, от нас зависит. Сопереживаем мы сердцем и душой сейчас, сегодня. От этого, наверное, будет трепет и сокрушение, и, конечно же, прощение. Ибо не осознав, не увидев душой и сердцем, никогда не покаешься. А только осознав, увидев, соприкоснулся, вот тогда и наступит покаяние. Дай Бог нам, чтобы были слезы сокрушения в наших грехах. Дай Бог, чтобы мы пребывали всегда с Богом.